Здравствуйте. Привезли нам на балансировку такой интересный вентилятор. Дует он, конечно, мощно, ничего не скажешь. Настроили ему угол атаки лопастей, такой, как он должен быть. Продуктивность сами видели. Расстояние метров 10, тут у нас все шевелится. И дисбаланс небольшой, 8 грамм. Сейчас его выведем. При балансировке таких деталей не сколько важна сама балансировка. Как видите, дисбалансы минимальны. И при том это на радиусе крепления этих болтиков. А сколько сама геометрия вала, ступицы и геометрия самих лопаток. Вот сейчас на минимальных оборотах крутну. Посмотрите, как он вращается. То есть минимальный бой, но он практически не участвует в дисбалансе. То есть такой результат довольно приемлемый. При сборке вот этих посадочных местах тут есть такие пазы под штифт пятерочку длиной 10 мм. И можно выставить разный угол атаки лопастей. Нам его прислали. Сейчас покажу, с какими штифтами. Вот штифты нормальные, кругленькие, красивенькие. Половина из них в таком состоянии. Сплюснутые. Естественно, лопатка стояла криво. И отбалансировать такой вентилятор смысла просто нету. Да, все пропало. Ноль 1 грамма. Вентилятор в допуске, дует отлично. Спасибо за просмотр.